Всем привет! Друзья, как вы могли заметить по моим предыдущим видео, я болела. Я простыла, и процесс выздоровления у меня занял где-то около 3 недель, но меня никак не отпускал кашель. Очень сильный удушающий кашель меня мучил. В аптеках я скупила практически полностью весь ассортимент противопростудных, противоотхаркивающих лекарств, но ничего мне не помогало. Кашель меня мучил. И в очередной раз, отправившись в аптеку, я столкнулась в очереди с одной женщиной. И она мне посоветовала, говорит, если вам не помогают никакие лекарства, испробуйте старый, проверенный бабушкин, как говорится, способ. Возьмите репу и натрите ее и смешайте с медом. И вот это пейте либо сок, либо вот эту смесь, просто ешьте, кашель пройдет. Я отнеслась к этому скептически, но думаю, если не помогают никакие вот лекарства дорогущие, то какая-то репа там с медом прям поможет. Но кашель мучил, ничего мне не помогало, и я думаю, ну дай попробую, господи, хуже-то не будет. Зашла в супермаркет у нас и нашла эту репу маленькую сморщенную. Кстати, можно также использовать редьку, либо зеленую, а лучше черную редьку. И вот купила я репу, натерла ее на мелкой терке и смешала с 2 столовыми ложками меда. И дала постоять где-то в течение 2 часов, чтобы репа пустила сок, и вот вместе с медом вот это все смешалось, и получилась у нас вот эта целебная смесь. И начала принимать в течение дня, наверное, съедала 3-4 ложки вот этой репы с медом, и на 3-й день я заметила, что кашель у меня практически исчез. Не знаю, то ли это из-за репы, то ли это начали действовать лекарства, но кашель у меня прошел. Так что, друзья, возьмите на заметку этот рецепт. Может, он поможет и вам. И всем спасибо за внимание. Не болейте.